А мы, пожалуй, продолжим. Да, но насчет тренера это был подкол конкретный. Блин. Но я бы все равно не выиграл. Там по сумме получалось у него 200 с чем-то, а у меня 200. Ну, то есть у нее. Блин, малолетка какая-то обыграла. Ну, если, конечно, это она была. Кто спрятался под диван и дрожит? Что или кто его напугал? Кот спрятался под диван и дрожит. Что или кто его напугал? Пылесос, конечно, ё-моё. Собака. Угу. Ну, зашибись. Да идите вы в жопу, ну. Шо вы подсовываете такие вопросы тупые? Ну, насчет осадка я был прав, но не угадал, какой именно. Не ветер, а гроза. Да. Выходите первым. Что может получить студент? Ну, пока все правильно. Ой, блин. Да дерьмо ж собачье, вашу ж Машу, блин. Мало вопросов, надо расширять. Сертификат, жопу. Так. Не, подожди. Отсрочку, точно. О, мать вашу. Неужели этот раунд слил? Оценку, знания. Самый типичный русский сувенир. Трубка. Матрешка, блин. Да блин, вообще в вариантах такого нет. Блять, думал за балалайку. Но все равно не помогало. Пролил. Слабенько, очень слабенько. Да. Ну ничего, сейчас мы покажем класс. Сейчас смотрите, как что лежит под елкой в студенческом общежитии. Охренеть, я выбрал самый тупой из вариантов. Книга, бутылка.
Мать его, фух, фух. Стипендия. Банально, но четко. Деньги, ну да, конечно. Ну да. Коробка. Зашибись. Сейчас он угадывает, и все, и я в жопе. Одинарная игра. Еда. Охренеть. Ты просто умник долбаный, Гарри. В жопу такие игры. Покажите мне эти два варианта. Водка, студент, момент. Сан-Франциско. Сейчас, блядь. Пульт, пульт. Да, Лёш. Привет. Париж. Лондон. Да мені вже Антип позвонив, сказав уже. Chicago. Tokyo. Baghdad. New York. Here the globe. Что работает от батареек, Лёша? Телефон, фонарик, часы, пульт, что еще? Town. Dallas. Amsterdam. Boston. Berlin. Сан-Франциско. Этот вариант мне подсказал кум. И он в жопе, этот вариант. Неправильно. Ладно, давай потом уже. Ты сейчас что робишь? Ну ладно, хорошо, давай. Твою мать. Где ты нашло цей вариант, скотина? Уродство. Какое нахер радио? Не работает радио от батареи. Кто такие варианты тупорылые давал? Дебилы. Сан-Франциско. Это толку. Пиво. Пиво. Колбаса. Мясо, сало. Колбаса. Пиво. Пиво. Опа. Да.
Суп, пельмени, сало. Блять, сало. Я же думал за него. Я в жопе. Спасибо.